Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма гість студії. І сьогодні разом із начальником відділу адміністрування майнових податків Іриною Петрівною Осипенко. Ми будемо розмовляти про звітність юридичних осіб по податку за нерухомість. Отже, які зміни чекають наших людей, наших юридичних осіб, та які строки виконання так за своїх зобов'язань. Да. Уважаємо уважаємо рююридічке ліце. Сьогодні уже у нас середа. Четверг – последний день сдачи отчетности по нерухомости. Если у вас есть в собственности жилое, жилая или нежилая недвижимость, обязательно в электронном виде сдайте отчетность. Отчетность – это податковая декларация с податку на нерухомое майно ведминной земельной делятки. Утверждена наказом Министерства финансов Украины от 1 июля 2014 года номер 735 – Форма ее Ж, английская маленькая, 0302-103. Также к декларации идет ведомость. Номер Ж, маленькая английская, 03-12-103. Данную декларацию надо будет отправлять пакетом документов. Я вам сейчас объясню, как заполнять декларацию, потому что, к сожалению, очень остается немного времени у вас. Декларация называется Желая недвижимость, но если у вас не желая недвижимость, то в графе два. 2 тип объекта жилой нерухомости ставите 3. Троечка обозначает, что это иншее, то есть нежилое. Загально площадь ставите общую площадь, то, что у вас по документам. Или договор купли-продажи, там общая площадь указывается, или свидетельство права собственности. Четвертая графа – ставка податку. Если это нежилая недвижимость и находится на территории города Славянска, то местный совет принял ставку 0,1% от минимальной заработной mm. платы это 1 гривня 22 копейки 5 6 прочерки 7 графа годовая сумма то есть общую площадь умножайте на 1 гривню 22 копейки у вас получается, получается годовая сумма, сумма. Mm -hmm. компьютер автоматически 8 9 10 графа разбивает по квартально mm -hmm. эти квартальные суммы платятся до 30 числа месяца следующего за кварталом то есть до 30 апреля 1 квартал 1 1 платеж да, потом Второй платеж до 30 июля, но до 30 апреля эта сумма должна быть уже в лицевой карточке. Если юрлицо заплатит 29 по вине банка, эта сумма не пройдет, все равно штрафные санкции будут начисляться юридическому лицу. А каких штрафных санкций? Мы штрафные санкции получается 10 от основного платежа, если просрочка. 30 дней. Остальная просрочка уже 20%. Платеж будет считаться тот, который имеет отношение к кварталу. Да, mm -hmm. да, именно так. Шестая строка нарахована податку на 2015 РИК. Это автоматически также годовая сумма переместится на эту строчку и плюс поквартально. Mm -hmm. Это такой порядок заполнения самой декларации. Давайте напомним тех, кто должен заплатить mm -hmm. эти суммы, эти mm -hmm. категории. Юридических да, да, значит, особ. юридические лица, собственники. Если есть документ права собственности или документ купли-продажи, жилая недвижимость это квартиры, дома, не нежилая это все остальное. И офисы, и магазины, и гостиницы, и пионерские лагеря, и турбазы ну, все, и склады, все попадает под категорию нежилое имущество. Исключение составляют Исключение. только промышленные предприятия, да, коммунальная сельско сфера. Да? Сельскохозяйственные предприятия. Mm -hmm. По физлицам мы сейчас не говорим. Именно по юрлицам там по физлицам там тоже свои льготы по юрлицам, потому что срок уже, ну, буквально до 20 февраля последний А как бы тем особам, которые не успели попасть в список, из-за длительного процесса обсуждения, то есть часть же людей планировали руководители предприятий, mm -hmm. я имею в виду, э, планировали попасть вот в льготную категорию mm -hmm. тех, которые не обязаны платить mm -hmm. этот налог. Пока что они в эту категорию не попали. Mm -hmm. Как им быть? Mm -hmm. вот, с mm -hmm. Ничего платежом? страшного. Получается, что декларацию 9, 19 февраля окончательный срок они подают, mm -hmm. срок уплаты апрель. Ну, получается, у них в запасе еще конец февраля, март полностью mm -hmm. и до 20 апреля тоже срок есть потом они могут э, подать уточненную декларацию То есть... Они декларацию в любом случае да, подают, да. а уже о платеже речь будет вестись после принятия решения mm. по каждому отдельному случаю. Ну да, получается, до 30 апреля у них сроки есть, подадут mm -hmm. уточненную декларацию, сумму, которая при, при, это, должна быть уплачена, уменьшится или там увеличится, в зависимости какие mm -hmm. ситуации бывают, или объекты новые еще появятся, в зависимости у кого как. Mm -hmm. Я еще хочу обратить внимание, ведомость про, наявности, про наявные объекты житловой и нежитловой нерухомости, то есть к декларацию, когда заполняют, к этой декларации обязательно идет ведомость и отправляется пакетом. Эта ведомость она как бы дублирует саму декларацию. Также графа 2 – тип объекта, как и по декларации, если это нежилая недвижимость, ставит тройку. Третья графа документы подтверждающие, там пишут или право собственности, или договор купли-продажи и номер указывает четвертая графа дату этого документа указывает пятая графа местонахождение то есть пишут город Славянск, улица такая это место дом регистрации да этого объекта именно и пишут там или офис это указывает или магазин шестая графа код территории территории также как и в десятой графе строке. Декларация, если это Славянск, то код территории 14.14 единичка 5.0. Ну, там в зависимости от, или это Славянский район по советам, или Николаевка, Светогорск, разное. Ну, и также седьмая графа, загальная площадь, то есть общую площадь указывает. Ну, вид спильной властности и размер, ну, обычно юрлицо владеет полностью там офисом или еще поэтому ставят прочерки. Угу. Декларация заполняется несложно, если какие-то вопросы... Контактный телефон 23189 108 кабинет. Пожалуйста, без проблем консультации оказываем. Главное, чтобы декларация была сдана вовремя. Но они есть... берут документы. В электронном виде они все пользуются программой МИДок. Угу. Вот в этой программе заходят. И вот, как я назвала номера декларации и приложения, они там и без проблем. По этим категориям, Да, им да, уже находят. заполняют. Да. Если же какие-то сложности, можно звонить по указанным номерам. Да, у юридических лиц редко как когда нет электронных ключей. Если mm -hmm. такой случай будет, значит, на бумажном носителе предоставляют. Mm -hmm. Заполняют декларацию, печать ставят своего предприятия и также сдают. И приносят уже непосредственно? Ну да, нарочно получается, и сдают в канцелярию. Mm -hmm. Давайте еще раз напомним сроки. Mm -hmm. Сроки по закону до 20 февраля, то есть 19 февраля-четверг, это последний день сдачи отчетности. Mm -hmm. Mm -hmm. Спасибо вам большое Спасибо. за ответы. Спасибо вам за внимание, дорогие телезрители.